Доброе утро. Что-то погода странная, конечно. Пока у нас тут ничего не меняется. В подвал пока я не иду, не лезу. Сейчас хочу залить. Ой, ё-моё! Продолжение вчерашнего бетонирования фундамента под камин. Вот хочу сейчас залить, получается, бетончиком. Бетономешалка еще пока на ходу. Щебенка есть. Заказал пескобетон. То есть не хочу сейчас с песком, с цементом бегать. Песок, конечно, есть, да. Я вот пескобетон и по вкусу, там, по ковшику цемента чистого. Как раз марка будет М300, уже выдержанная, готова. Ну и щебенка есть. Пластификатор, фибра. И погнали. Сейчас замесим. Думаю, если правильно посчитал, надо замеса всего 4 сделать. Это 2 часа. И все, и путем. Ну, а потом в течение дня буду каждые полчаса, раза так 4-5, сделаем железнение. И будет конфетка. Ну и все. Ну, в моей теории. Что касаемо на участке, ну, я пока с ребенком до, не знаю, до выходных, наверное. Потому что выходные работаю, поэтому... В общем, будет возможность, выберусь. Начну отсюда землю туда стаскивать. Потом эту вот так ровно и туда немножко. Да. Но с каждым днем потихоньку работаешь, и видно, что участок приходит в порядок. Здесь по-хорошему ровно неделю упорного труда, и все. Но планы всегда что-то портят. Либо погода, либо настроение. Ладно, начинаем месиво. Да, не получилось сэкономить время.
обманул самого себя. 3 замеса не хватило. Поэтому придется делать какие-то палочки. Еще 4-й замес. Но 4-й замес будет много. Тут получается сантиметра 2 не хватает. Здесь где-то так же. А вот там почти 4-5 сантиметров. Если бы у меня был глазомер встроенный в глаз, я был бы богатый. Так вот, где-то нужно еще сделать, наверное, ведра 3-4. А в замесе у меня 6. Ну, сделаю один мешок. Посмотрим. Думаю, если не будет хватать буквально полсантиметра, не беда. Хотя нет, беда. Тут же еще будет пол. К сожалению, здесь будет не плитка. Была плитка, херачишь клейный раствор, там, сантиметровый. И шикарно. Тут будет у нас ламинат такой необычный. Долго рассказывать, в общем, потом увидите. В общем, будет ламинат, то есть через подложку. Поэтому пол должен быть более-менее гладенький. Но он так-то гладенький, но придется как-то угадывать. Ладно, намешаю ведер, наверное, 5. Лишнее. Но лишнее в подвал, как обычно. Чем какие-то палочки торчат. Вот в чем плюс вибратора. Эти палочки, листочки, это все, если случайно попало, он все поднимает. Вот это вот мне вот только за это мне нравится. Потом это все можно повыкидывать. Ну, не углядел я, не буду. Вибрируешь, палочка, хоп, и поднялась. Вот такая маленькая. Блин, классная вещь, вибратор. Почему я раньше без него работал? Ладно. Перекуривать некогда. Делаю контрольный замес. И потом контролем железнения. Ну, готово. Получилось довольно-таки неплохо. Глядишь, еще пару лет, и я начну уже как специалист обращаться с бетоном. Ну, или типа того. Нет, на железе не научился более-менее делать, так что нормально. Мух, привет. Привет. Есть новости по каналу. Да, ответили мне. Ну, как они... И не хорошие, не плохие. Мне восстановили Google аккаунт. Но для меня еще открытие было, что помимо Google аккаунта, вот этот YouTube, там диски, это сервисы. Сервисы, которые подключаются к аккаунту.
даже подключается вот этот Google Advanced, то есть оплата происходит. То есть по-русски получается, есть Google аккаунт, и к нему подключаются сервисы по оплате, YouTube, ну и так далее. То есть это вообще разные вещи. С Google было проще. Я скинул им реквизиты на Adventive, в общем, неважно, паспортные данные, что вот там же указывают банковские реквизиты, что там я и Кимов Алексей, и кинул им, что у меня была платежка 21 числа, то есть они видели, что туда пришло, что мошенник не может свой доход отправлять чужому лицу. И показал мне там, как ни странно, было 4 мне платежки было, ну, разные месяцы, и я им показал, что говорю, вот я, то есть, ну, они поверили, сегодня восстановили доступ к аккаунту Google. Перехожу на YouTube, он заблокирован. И там заблокировано за нарушение правил. Ну, типа была трансляция криптовалюты. И теперь нужно YouTube доказать, что тогда был не я, который нарушил правила, а я, который сейчас, я настоящий, я ничего не нарушал. И вот тут проблема. Тут, если я сейчас поддержки написал, чтобы они написали сервису YouTube, потому что разные поддержки, вообще абсолютно разные, там оказывается, там целая, можно умереть. Нужно, чтобы эксперты по Google, которые видели эту статистику, что был взлом, что была смена пароля, что это был не я, потому что я доказал. Теперь им нужно между собой там как-то, чтобы они отдали эти данные, которые у них есть по аккаунту, что в этот момент, промежуток времени, был не я. И тогда, если YouTube подтвердит, что это был не я, что я действительно ничего не нарушал, мне восстановят. Пока эта процедура не пройдется, никакие данные, то есть я им уже могу скинуть, что это я, а им это уже не нужно. Они сейчас бьют на то, что нарушены права. И все. Теперь нужно доказать, что не я это я, а что тот, который нарушил, это был не я. А вот это уже совсем другая история. И как это будет происходить, я уже, спасибо ребятам, которые скидывают мне ролики по восстановлению. С некоторыми я связался. И ситуация, которая была у меня, практически ни у кого нету. У них там просто угоняли, и у кого-то был шантаж. У кого-то просто удаляли ролики и аккаунт, а у меня была онлайн-трансляция запрещенного какого-то контента. Шанс на восстановление, не то чтобы 0, где-то 0,1. То есть очень мало, потому что нарушены правила, а то, что я их не нарушал, конкретно я, это был мошенник, их-то не волнует, потому что я должен был позаботиться о своей безопасности аккаунта. Это я не придумал, у меня есть переписка, у меня есть там вот эти вот все форумы, мне объясняют, и, в общем-то, я уже на восстановление аккаунта именно YouTube канала 5 раз написал, и мне 5 раз трактуют, что, типа, молодец, аккаунт вернул, а правила-то ты нарушил. Так что да, ребят, наверное, в выходные будут создать второй канал. Потому что не вариант. И, скорее всего, я в пятницу буду звонить всем своим спонсорам и объяснять, что вот такая шляпа. По поводу рекламы на маленьком канале, не, ребят, даже пока не до этого. Дай бог, после Нового года, и то я подумаю. Просто второй канал я создал чисто по фану, то есть что-то тестировать, какие-то улучшения, что-то практиковать. Но у меня с практикой проблема, у меня то компьютер слабый, то не хватает оборудования. Поэтому я вот что-то буду выдумывать как-то. В что это выльется, посмотрим в дальнейшем. Но я считаю, что на основном канале у меня только друзья. Потому что только друзья будут смотреть меня каждый день. Потому что это реально, это... Поэтому пока я в печали. На недельку еще. Поэтому все, я спать. На сегодня сделал предпоследнюю работу с бетономешалкой. Она еще будет. Надеюсь, последний раз. Скоро будем делать скважину. Но об этом будет потом, расскажу. В общем, направление есть у нас. Оно светлое. Да, на краже аккаунта жизнь не заканчивается. Зимой я еще раз развлеку камином. Будем укладывать каминчик.
будет дымоход, зашиваться потолок. В общем, как подметили, Леха здесь свинарник, а здесь... Ребят, мне здесь не свинарник, идет стройка. За 3 года я, считайте, купил участок, поставил дом, сделал отделку и погасил кредит. И я ничуть не лучше вас. Так что мы еще в этом зимой добьем. Внутри будет все огурчик. И по весне добьем уже внешку и все. Считайте, я за 4 года управлюсь. Ой, опять на губу наступил. Ладно, давайте. Увидимся завтра. Завтра будет хороший день. Всем счастливо. Пока-пока.